Приветствую всех, господа. Пришел еще один силовой кабель. Но на этот раз почему-то у него толщина меньше. Смотрите. Здесь пошире будет. Да, посмотрим, как он зазвучит. Да. Кто-то скажет, ну что, поставь приборы, замерь, давай посмотрим. А что ваши приборы? Что вообще могут ваши приборы, ребята? Ваши приборы ничего не могут. Давайте я вам вот сейчас докажу вот на словах. Смотрите, вот кто имеет фотоаппараты, да, видео. Есть ли такой объектив или фотоаппарат, который мог бы заменить человеческий глаз? А? Есть? Не смешите, да? До сих пор нету. То одно в них не на 100%, то другое. Да, они пытаются при помощи программного обеспечения как-то все это сейчас нормализировать. Но поверьте, еще нет такой технологии, чтобы заменить полностью глаз. Так что ваши приборы все равно ничего не покажут. А вот мы, аудиофилы, на слух определим. Да-да. Мы, конечно, тоже и фазу проверим. А что вы думали? Звучать будет одинаково, что ли? Ничего подобного. Звучать оно одинаково не будет. Какие вам еще приборы надо, чтобы не понять этого, а? Все же очень просто, элементарно, ребята. Покажи на приборе, какие изменения, а? На каком тебе приборе показать? Ну вот и все. А вы боялись. Все три. Да, этот отличается, конечно. Видите, те более желтенькие, а этот какой-то немножко другим цветом. Ну, не совсем подходит. Ну да ладно, сзади все равно никто не видит. Главное же не красота, а звук. Да, господа? Так, мы сделаем 99 лучше. Да? 99. Да. Загорелась лампочка. Ну вот. Чудо включается. Ну что, господа, какие вам приборы надо? Нет приборов, понимаете? Приборов не существует. Еще не додумались до приборов. Чтобы проверить кабеля на качество звука. На качество звука. Так что не смешите. Смешно же это, обсмеивать аудиофилов. На себя посмотрите.